28 июля в студии громадского телебачения я, Алексей Мацука, с выпуском новостей Донбасса о том, что происходило сегодня на территории зоны антитеррористической операции. Только что Центр антитеррористической операции сообщил, что террористы обстреляли из установок град, жилые кварталы города Шахтерска в Донецкой области. А один из главарей террористической организации Донецкая Народная Республика Александр Бородай выехал на территорию Российской Федерации. В Донецке его заменяет так называемый министр госбезопасности Приднестровской Молдавской Республики Владимир Антюфеев. По словам этого Антюфеева, Бородай выехал в Россию, в частности, для того, чтобы посмотреть, как РФ принимает беженцев. И Антюфеев стал главнокомандующим ДНР, который ранее был назначен вице-премьер-министром по вопросам государственной безопасности. Я напомню, с 1992 по 2012 год Антюфеев занимал должность министра государственной безопасности непризнанной Приднестровской Молдавской Республики. В Славянске украинские правоохранительные органы обнаружили массовое захоронение местных жителей. Об этом сообщил сегодня советник министра внутренних дел Антон Геращенко. Милиция допросила человека, который прячет по требованию террористов этих людей, и он показал места захоронения 52 трупов, но это еще не все. Много трупов закапывали, где попало и как попало, и сейчас ведется работа по их идентификации. К этой новости я хочу добавить, что в городе Донецке со вчерашнего дня распространяется листовка, которая называется «Боевой листок Новороссии номер один», и в этой листовке приводится перечень людей, которые были наказаны по данным авторов этой листовки, я так понимаю, авторы находятся внутри захваченного Булгус администрации, наказаны через расстрел. Так написано в этом списке, и указывается фамилия, имя, отчество, дата рождения, адрес проживания и за что был наказан через расстрел тот или иной человек. В списке несколько десятков фамилий. В ближайших выпусках я покажу этот список, чтобы можно было как-то идентифицировать, что это за люди и кого же через расстрел решили наказать террористы в городе Донецке. Сила антитеррористической операции продолжают наступательную операцию, сообщает Андрей Лысенко: вчера самолеты Вооруженных сил Украины нанесли точные удары по силам террористов. Сейчас украинские войска освободили Дебальцево и стратегическую высоту Саурмагилы вошли в Шахтерск и Торрес. Вокруг Шахтерска еще есть перестрелки, как я сообщил в начале выпуска: град, обстрелял, террори, град террористов обстрелял мирные кварталы города Шахтерска. Сейчас продолжается процесс восстановления украинских телеканалов в освобожденных населенных пунктах с начала антитеррористической операции. Из десяти захваченных террористами телебашен всеми уже контролируется Украина. Есть прямая речь Андрея Лысенко. Вчера литаки по ветренным силам, сил Украины, завдали лучни удары по скупчинам террористов, разнищивший велику кильт из бронетехники та живой силы боевики. Це дозволило активізувати наступ сил антитерористичної операції. Через наступальні та рішучі дії підрозділі Збройних сил України звільнили Дебальцеве та стратегічно важливу висоту Савур-Могилу, з якої бойовики постійно вели обстріл позицій українських силовиків. Також наші військові увійшли в міста Шахтарськ, Торець та Лутугіна. Зараз тривають бої за повне звільнення Первомайська та Сніжного. Підрозділи Збройних сил и Національної гвардії закрепились на околицах Горлівки и готовятся к ее освобождению. Контроль над этими территориями позволит очистить и знешкодити снижать Донецкое и угрупування терористів. террористов. Боевики из незаконных вооруженных формирований на территории Донецкой области продолжают удерживать в заложниках более 100 детей. Об этом также сегодня сообщил Андрей Лысенко. Обстрілювали позиції прикордонних підрозділів та сил антитерористичної операції, в тому числі з території Російської Федерації, зі стрілецької зброї, зброї мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню ГРАД. Вчора, протягом 4,5 годин, починаючи з 10-ї години ранку, з району населеного пункту Черніков Російської Федерації, з мінометів та гаубиць, обстрілювався прикордонний пункт пропуску. Добжанский, Луганская области. В по украинским прикордонникам было выпущено понад 250 снарядов. В результате... Украинские войска берут контроль, под контроль участок территории диаметром 40 километров, на котором 17 июля разбился Боинг-777. Вероятно, этот Боинг был сбит российскими террористами из российского оружия. Об этом сообщил сегодня также представитель СНБО Андрей Лысенко. Силы АТО соблюдают режим прекращения огня на этой территории. Эксперты комиссии по изучению причин авиакатастрофы Боинга 777 сообщили, что данные с бортовых самописцев указывают на то, что причиной разрушения и падения самолета стала массовая взрывная декомпрессия вследствие многочисленных осколочных поражений от ракетного взрыва. Прямая речь Лысенко. Падение летака Діаметр 40 кілометрів, тобто радіус 20 кілометрів. Наші військові вже підійшли до меж цієї зони, проте якщо в цій зоні лунають вибухи, то це точно не українські військові роблять. Зона оголошена дим... не зоною бойових дій. Це розпорядження президента України. Українські військові це виконують 100%. Террористы, зная про этом, провокационно делают там взрывы и обстрелы этой территории. Мы заявляем официально, что украинские войска на данной территории боевых действий не ведут. Мы уже подошли до меж этой территории, но на территории боевых действий не происходит с боку украинских военных. Мирное население, которое погибло в городе Луганске, составляет 93 человека, в том числе один ребенок. Раненых 407 человек, в том числе дети 4 человека. Это данные Луганского городского совета. Сейчас вы видите кадры, как снаряд попадает в жилой дом, последние этажи этого жилого дома, расположенного на территории города Луганска. 27 июля в результате боевых действий в Луганской области 23 бойца добровольческого батальона Айдар погибли, об этом сообщил на своей странице в Facebook, руководитель батальона Айдар. В течение суток подразделения батальона принимали участие в трех различных операциях по разным направлениям вокруг Лутугина. В каждой из групп были потери. Всего погибшими батальон потерял 23 человека, как говорится в сообщении Айдара в Фейсбуке. Как проходят выходные в мирном городе Краматорске, есть следующее видео. Я напомню, Краматорск освобожден несколько недель назад от вооруженных сепаратистов. Змінною рисою нашого концертного туру є те, що ми працюємо в даний час для мешканців і цивільного населення міст, визволених від терористів Луганської і Донецької областей. Сьогодні ми даємо концерт у місту Краматорського. Мене з я из Краматорска. Очень рада, что мой любимый город спасли наши солдаты, освободители. Мы жили в этом кошмаре, в этом ДНР, в окружении бандитов, в окружении какого-то всеобщего маразма и когда нельзя было выйти на улицу, когда нельзя было разговаривать на ритме украинской мове. Не можно было даже подумать, что выйти в вышивальце, а было символикой, потому что это могло я призываю совесть двух народов. Остановите этот вот позор, когда бессовестная шайка мародеров ведет от имени народа разговор. Пусть здравый смысл сейчас восторжествует, и мы посмотрим правде все в глаза, как украинец с русским протестуют. Нам убивать друг друга здесь нельзя. Я призываю всех нас к диалогу, и мы расставим точки все над и, мы выйдем все на общую дорогу, чтобы по-соседски нам по ней идти. Сказать хочу вам по-украински, вы сразумеете, ведь сердца все слова, кого убиваем а мы зараз перестрельцы. Одна в нас доля и судьба одна. Да, Сегодня, 28 июля, в 10 часов 50 минут утра террористы открыли огонь по пункту пропуска «Красная Толовка» – это Луганская область. Как сообщает пресс-служба службы Украины, было совершено несколько выстрелов из гранатометов. По предварительной информации, в результате обстрела, который велся с линии границы, двое пограничников ранены. В данном пункте пропуска как раз осуществлялось оформление граждан. Кабинет министров Украины предлагает Верховной Раде выделить 3 миллиарда гривен на восстановление Донецкой и Луганской областей до 2015 года. Как сообщил Арсений Яценюк, премьер-министр Украины, выделение соответствующих средств предусмотрено законопроектом об изменениях в государственный бюджет на 2014 год, который Кабмин повторно направит в Раду до 31 июля. А в Донецке, в районе международного аэропорта имени Прокофьева, не прекращаются боевые действия. Сайт photofact.net разместил снимки, на которых Донецкий аэропорт и прилегающая к нему территория запечатлены по состоянию на 27 июля. И мы сегодня опубликовали также эти фотографии. Вот что осталось от гостиницы рядом с аэропортом за метро, а выше поднять, вот, собственно, сам аэропорт выглядит вот так. Следственным отделом прокуратуры Донецкой области начато уголовное производство по части 2 статьи 256 Уголовного кодекса. Это содействие участникам преступных организаций и сокрытие их преступной деятельности. Как сообщает пресс-служба ведомства, установлено, что оперуполномоченный Краматорского город-дела милиции... 1986 -го года рождения установил связи с представителями террористической организации Донецкая Народная Республика и всесторонне способствовал их преступной деятельности, пишут в прокуратуре. Сейчас установлено, что впоследствии милиционер возглавил народную криминальную милицию, в кавычках так называется, которую на территорию Краматорска создали террористы ДНР. В настоящее время следственной группой прокуратуры Донецкой области объединены уголовные производства по факту содействия деятельности террористов и проверяется причастность работника милиции к разбою в автосалоне города, в результате чего преступники завладели имуществом на сумму почти 5 миллионов гривен. Я напомню, прокуратура Донецкой области сейчас работает в городе Мариуполе. И жители, граждане Украины могут обращаться непосредственно в город Мариуполь, в приемную граждан, где можно оформить заявление по любому поводу, связанное с преступлением на территории Донецкой области. А народный депутат Украины, член партии регионов и председатель Донецкой областной организации партии регионов Николай Левченко сегодня обратился к членам вооруженных банд-группировок Донецкая Народная Республика и Луганская Народная Республика с требованием отложить орудие, оружие, как он сказал, отложить оружие. Это связано с тем, что, по мнению Левченко, сепаратисты, террористы мародерствуют в городе, и есть масса случаев, зафиксированных, связанных с криминалом и так далее. И, по мнению Николая, нужно договариваться. Правда, непонятно с кем и как, он не уточнил. С начала антитеррористической операции с территории Донецкой и Луганской областей было переселено 56 тысяч человек. Об этом сообщили в Государственной службе Украины по чрезвычайным ситуациям. 19 982 ребенка и 6 975 инвалидов в том числе. Больше всего люди выбирают для переезда Киев, Киевскую область, Запорожскую, Харьковскую, Одесскую и Днепропетровскую области Украины. Заместитель командира спецбатальона Азов Игорь Масиичук допросил лидера сепаратистов и одновременно городского голову города Стаханова, это Луганская область, Юрия Борисова, которого вчера в Бердянске, запорожской области, задержали бойцы Азова и Шахтерска. Борисов признался, что проводил референдум по указанию одного из представителей партии региона высокопоставленного чиновника внутри партии регионов, народного депутата. Есть прямая речь, и сейчас можно услышать, что сказал Борисов на этом допросе. Как организовывался вывести тушек из Луганской области? По решению полицейского, в который ходят и Ефремов, и Брестюк, и Тихонов, и Литвин, и другие члены партии, и депутаты Верховной Рады, кто со Стаханова вывозил тетушек? Со Стаханова вывозил Лозбой Сергей Геннадьевич. С э -э -э Виктор Виктором вот. Когда возникла самого Луганская Народная Республика и была попытка проведения референдума о независимости, кто давал деньги на проведение референдума? Деньги давал руководство области э, Пристюк Владимир Николаевич. Скорее всего, что ему передал более высокое руководство, с которым он работает. И Тихонов, тихо на кто еще. И есть продолжение этого допроса, еще и вторая часть видеоролика. Давайте посмотрим кто готовил, кто финансировал, майца на уровне на уровне области, кто видавал козинки. Ну, референдум у нас первый раз объявили по референдуму 6 мая на совещании, на котором присутствовал Царев, Болотов, получив указание от Ефремова и Пристюка, может быть, еще кого-то, было назначено, что 11 числа надо провести референдум. Но поставили перед фактом готовьте а референдум. Естественно, финансирование было за счет них. Тоби что гроши на референдум давал Ефремов и Пристюк. Да. Питание. Вот на нарадах Болотова, Старева, этот самый. Э, кто там был присутний? Крем э, ТЭП. Там присутствовали мэры. Я напомню, Юрий Валерьевич Борисов, городской голова Стаханова, был в 2004 году учредителем Стахановской городской общественной организации Добро Дей» с октября 2006 года по, по последний момент до избрания работал директором частного предприятия «Эспро», член партии регионов с 2006 года. На этом завершаю выпуск новостей Донбасса за сегодняшний день. Завтра в 19.00 в эфире Громадского телебачення, как всегда, будет студия Громадского телебачення Донеччины. И завтра же в этой студии «Медиа Майдан» мы с донецкими журналистами будем обсуждать, как всегда, актуальную и важную тему, которая касается жизни нашей родной Донеччины. Я Алексей Мацука. До свидания. До завтра.